Многие у меня спрашивают, как ты худеешь? Ромчик, как ты добился таких результатов? Я вам расскажу. Вот тренер мой говорит, у тебя есть во дворе спортивная площадка? Я говорю, есть. Он говорит, вот выходи и утром, и ночью занимайся. Ну и белок, конечно. Вот, занимаюсь. Ничего не нарушаю. Белок и тренажер. Все, как тренер сказал. Удачи, ребят. А завтра я расскажу вам, что такое правильное питание. Это мощная вещь. Она очень помогает. До завтра. Привет, друзья! Я обещал вам вчера рассказать о правильном питании. Так вот, ребята, пища духовная, она гораздо важнее пищи физической. И, кстати, ни капли жира. Поэтому делай, как я. Всем удачи! Снято? Теперь можно и расслабиться.